Так, пока что а их не перемеряю. Не а не так не по-разному. Начальник штаба 42-го. Позывной председатель. Например, вторая линия обороны у нас не очень частые тренировки. На первой линии как бы там больше возможностей каждый вечер, каждое утро, может быть, каждую ночь. Вот. Ну так как мы вторая линия обороны, мы же должны себя как-то поддерживать в форме. Вот. Поэтому стрельбище планируем еженедельное, ежедневное занятие проходят на каждом опорном пункте. Вот. И подтягиваем водителя, подтягиваем личный состав. Поэтому занятия фактически ежедневные. Незважаючи на те, що звідки по лінії розмежування багато, українські воїни все одно продовжують посилено тренуватися. Зараз ми з вами знаходимося на одному зі стрільбищ, де воїни відпрацьовують прави зі стрілецькою зброєю. Є двоє дітей. Точка менше. Місяць, півтора місяця. А ким ви були до армії? До армії сварщиком. Зварщиком? А вот что вас спонукало, адже вы могли, в принципе, и ехать в зону АТО, что вас спонукало поехать сюда? Что вы делаете? Движно-мисских домовленностей и тяжелое оружие отвели отсюда. Поэтому на оружии этого батальона мы видим брдм 2